Глава 1686. Появление темных зверей. Несмотря на то, что темные звери не были самыми могущественными зверями в огромной ледяном области, даже древний зверь определенно не хотел сталкиваться со стаей зрелых темных зверей ночью. По какой-то причине примерно 2/3 дня в лесу темных зверей была ночь, поэтому оставалось очень мало оставшихся часов дневного света. В лесу жили тысячи темных зверей, и довольно большая часть из них были зрелыми темными звери. Таким образом, даже несмотря на то, что лес темных зверей непосредственно соседствовал с хребтом тысячи птиц и море 8 предзнаменований, ни одно из могущественных древних зверей поблизости не собиралось вторгаться в лес. Этот лес был похож на задний двор темных зверей, и практически все другие звери, обитавшие в нем, были добычей темных зверей. Было несколько других типов зверей, которые также получали преимущество в ночное время, и только они могли представлять некоторую угрозу для темных зверей, но все они были намного хуже темных зверей как с точки зрения численности, так и с точки зрения индивидуальных способностей. В этот день, почти в 100 километрах от границы леса темных зверей, обитал гигантский питон длиной 80 футов с лазурной чешуей по всему телу, который сражался с темным зверем в напряженном противостоянии. Этот питон, казалось, ничем не отличался от обычного питона, но на самом деле это был один из видов зверей в лесу темных зверей, которые могли бросить вызов темным зверям. Эти типы питонов были известны как лазурные ночные питоны, и ночью их и без того мощное тело значительно усиливались, и они также использовали силу ночи, чтобы войти в состояние берсерка. Пройдя трансформацию в берсерка, эти гигантские питоны обладали способностями, сравнимыми с силами зрелых темных зверей, и были чрезвычайно свирепыми и кровожадными в битвах. Однако этот тип трансформации, естественно, также привел к множеству негативных последствий для этих лазурных ночных питонов. Хотя в ближайшие несколько лет они не только будут серьезно ослаблены, но сокращалась продолжительность их жизни. Таким образом, никто из них не подвергался такой трансформации, если они не окажутся в серьезной опасности. К несчастью для этих лазурных ночных питонов, их внутренние ядра были чрезвычайно полезны для потребления темными зверьми, поэтому, если бы они столкнулись друг с другом в лесу темных зверей, немедленно началась смертельная битва. Именно это и происходило прямо сейчас. У лазурного ночного питона высоко поднялась голова, и он угрожающе щелкал своим темно-пурпурным раздвоенным языком. Все лазурные чешуйки на его теле тоже встали дыбом, и он, казалось, был готов к прыжку в любой момент. Темный зверь, противостоявший ему, имел вид волка, который увеличился в 3 или 4 раза от своего обычного размера. Он был угольно-черного цвета, а его хвост был длинным и тонким, как у леопарда, что придавало ему изящный и довольно кошачий вид. Этот темный зверь был немного тоньше обычного зрелого темного зверя, поэтому явно достиг зрелости не так давно. Однако он не отступал ни в малейшей степени, поскольку он сердито смотрел на лазурного ночного питона с яростью, сверкающей в его глазах. Как ни странно, темный зверь смотрел только на гигантского питона, не сразу бросаясь на него. Большинство битв между зрелыми темными зверьми и берсерками лазурных ночных питонов заканчивались тем, что первые защищали внутреннее ядро вторых, но были также случаи, когда темных зверей пожирали лазурные ночные питоны. Таким образом, темный зверь, естественно, обрадовался, встретив здесь лазурного ночного питона, но не сразу бросился в бой. Берсерк лазурный ночной питон, очевидно, станет намного более могущественным, но в тот момент, когда он подвергнется своей трансформации, он обнажал свою слабость, и если темный зверь сможет воспользоваться этой долей секунды его слабости, он сможет убить своего противника в мгновение ока единственным ударом. Тем временем лазурный ночной питон принял позу, которая предполагала, что он собирается войти в состояние берсерка, но на самом деле он также не осмелился сделать что-нибудь опрометчивое. Таким образом, напряженное противостояние продолжилось. Все звери в лесу темных зверей были ночными существами, которые днем отдыхали в своих пещерах. Деревья здесь были очень высокими, и хотя они находились на некотором расстоянии от края леса, пышные ветви и листья наверху все еще были достаточно густыми, чтобы почти закрыть все небо. Если бы кто-то попытался заглянуть сквозь эти пышные кроны, их бы встретил только вид огромного пространства тьмы. В настоящее время это было самое темное время ночи, и, если бы поблизости не было нескольких светящихся растений, здесь была бы абсолютная мгла. Время шло медленно, а противостояние продолжалось. В этот момент оба существа были совершенно недовольны. Наконец, терпение первым закончилось у темного зверя. Он издал низкий рык и начал медленно преследовать территорию вокруг гигантского питона совершенно беззвучно, как призрак. Увидев это, лазурный ночной питон с еще большей настойчивостью начал щелкать раздвоенным языком и угрожающе шипеть. Однако свирепый свет в глазах темного зверя только усилился, и на его передних лапах стали появляться угольно-черные проекции когтей длиной полфута каждая. В то же время его длинный и тонкий хвост начал свистеть в воздухе, оставляя за собой след остаточных изображений, и трещал, как кнут. Лазурный ночной питон все это время тщательно оценивал темного зверя, поэтому, естественно, видел все, что темный зверь делал.
Увидев темного зверя, размахивающего хвостом по воздуху, его шипение внезапно стало более настойчивым, как будто его спровоцировали. В то же время свет вспыхнул от его темной лазурной чешуи, и его тело начало раздуваться, как воздушный шар, отчего вся его змеиная кожа натянулась. Почти в мгновение эко раздался резкий звук разрыва, и вся змеиная кожа раскололась, обнажив змеиное тело, которое было почти в 1,5 раза больше первоначального лазурного ночного питона. Это все еще был питон с лазурной чешуей, но узоры на этих чешуях стали серебряными, переплетаясь между собой, создавая серию рун разных размеров, мигавших слабым серебряным светом. Вдобавок к этому на голове питона также появился белоснежный рог, который имел форму штопора и выглядел чрезвычайно острым. Зеленые глаза гигантского питона также приобрели малиновый оттенок и вспыхнули странным светом. Почти в тот же момент, когда гигантский питон завершил свою трансформацию, темный зверь немедленно начал действовать. Вспыхнул черный свет, и темный зверь исчез на месте. В следующее мгновение черный свет снова вспыхнул возле одной стороны головы гигантского питона, и темный зверь снова появился, словно из воздуха. В то же время несколько черных проекций когтей вырвались вперед, злобно рассекая шею питона. На шее каждого берсерка лазурного ночного питона, чуть ниже их головы, было несколько красных чешуек. Эти чешуйки можно было считать ахиллесовой пятой этих змей, и даже обычный летающий меч мог бы нанести этим питонам тяжелые раны, если бы мечи нацелились на эти чешуйки. Если бы проекции когтей темного зверя смогли поразить это слабое место, то битва, по сути, была бы окончена. Конечно, эта явная слабость не была постоянно доступна. В мгновение эко, сразу после входа в состояние берсерка, эти чешуйки приобретали тот же цвет, что и остальные чешуйки питона, и на самом деле они становились более плотными, чем все другие чешуйки. С глухими ударами проекции когтей ударили по телу лазурного ночного питона, но гигантский питон инстинктивно уклонился от смертельных атак. Несмотря на это, на его шее было нанесено несколько красных кровоточащих ран, но они не казались очень глубокими. Такая внезапная атака, естественно, полностью взбесила гигантского питона, который уже находился в полубезумном состоянии. Раздался взрывной рев ярости, после чего питон взмахнул хвостом по воздуху, и появилась серия лазурных проекций хвоста, и они устремились к темному зверю. Даже после неудачной попытки нанести решающий удар своей внезапной атакой, темный зверь оставался спокойным и, качнувшись, выпустил 2 полосы черного света, которые превратились в пару черных существ. Эти 2 тенеподобных существа были чрезвычайно похожи по внешнему виду на темного зверя, за исключением того, что их тела были довольно размытыми и нечеткими и вспыхивали темно-серым духовным светом. Как только они появились, они также прыгнули по воздуху вместе с темным чудовищем. Затем темный зверь и его 2 проекции одновременно выпустили когтистые проекции, которые мгновенно столкнулись с лазурной проекцией, проносящейся по воздуху. После сокрушительного взрыва все проекции исчезли одновременно, и казалось, что первое столкновение закончилось ничьей. Сразу после этого шар лазурного света взорвался в воздухе над темным зверем, вслед за которым из света появилась гигантская голова питона. Затем голова питона рухнула с поразительной скоростью, проглотив одну из проекций темного зверя целиком, и бросилась к другой. Прямо в этот момент из стороны появился настоящий темный зверь, а затем широко раскрыл пасть, обнажив ряды кинжалоподобных зубов, и бросился на гигантского питона. Несмотря на то, насколько толстым было тело лазурного ночного питона, если бы эти гигантские челюсти сжали его бы точно разорвали на 2 половины. Однако после того, как он стал берсерком, скорость лазурного ночного питона не уступала скорости темного зверя, и он резко отдернул голову, открыл свою пещеристую пасть и повернулся к темному зверю. В этот момент тело его первоначальной цели, другой проекции темного зверя, внезапно невероятно удлинилось и устремилось прямо к лазурному ночному питону. Таким образом, 2 зверя столкнулись в череде громких ударов, и они, казалось, были равны по силе. Они оба не знали, что в обычном на вид гигантском дереве около 10 километров от них была вырезана огромная дыра радиусом около 20 футов. Внутри дыры в дереве, скрестив ноги, сидели 3 людей, пристально глядя на парящее в воздухе зеркало с восхищенным вниманием на их лицах. Задняя часть зеркала переливалась серебряным светом, в то время как поверхность зеркала отображала чрезвычайно четкое изображение. Изображение было ничем иным, как изображением битвы между темным зверем и лазурным ночным питоном. Все сцены вдалеке были идеально воспроизведены в зеркале, за исключением того, что все было в несчетное количество раз меньше их действительного размера. Среди этой троицы один из них был мужчиной в лазурной одежде, а другой — женщиной с белым капюшоном на голове, и последним существом был крупный мужчина с желтой кожей. Это были никто иной, как Хан Ли, Лю Шуэр и Ши Кун, которые наконец добрались сюда спустя месяц. Все 3 с мрачным выражением лица смотрели в зеркало напряженным выражением на лице, не моргая. Примерно через час темный зверь на изображении разделился на сотни черных летучих мышей, которые, наконец, утащили раненого лазурного ночного питона, пока он не умер, а затем сожрали ядро зверя своей жертвы, покинув поле боя в приподнятом настроении. Лю Шуэр наложила печать заклинания на зеркало, и изображение исчезло, а затем она вздохнула,
Что вы думаете об этих темных зверях, увидев их в действии? Глава 1687. Трансформация тысячи лиц. В битве 1 на 1 я могу получить огромное преимущество всего за 10 вдохов и убить его за 30 дыханий, ответил Шикун, нахмурив брови. А, а что, если бы трое или четверо этих темных зверей или даже дюжина из них предстанут перед тобой одновременно? Спросила Лю Шуэр с намеком на улыбку. Если они все такие могущественные, то я не могу гарантировать победу более чем против 3 из них, и если бы более 5 из них напали на меня одновременно, у меня не было бы шансов на победу. Если бы я столкнусь с более чем 10 из них одновременно, я буду бежать, спасая свою жизнь, неохотно признался Шикун. В этом проблема. Из того, что я слышала, в лесу темных зверей обитают десятки тысяч темных зверей, и их силы сильно различаются. Согласно нашим записям, сила, показанная темным зверем ранее, немного уступает силе среднерангового зрелого темного зверя. В противном случае, для победы над лазурным ночным питоном не потребовалось бы так много времени. Помимо обычных темных зверей, есть также 2 более высокоранговых темных зверей, один из которых — трехглазый темный зверь. Помимо того факта, что они намного сильнее обычных темных зверей, их третий глаз может также испускать странный свет, который может превращать живых существ в гнилое дерево. Кроме этого, есть монарх темных зверей. Такие темные звери обладают чистым золотым мехом, а не черным, и у нас нет никакой информации о том, насколько они могущественны. По всей видимости, один из наших старших, пришедший в огромную ледяную область до нас, однажды прошел через лес темных зверей, и он видел издалека монарха темных зверей, возглавляющий стаю из сотен зрелых темных зверей, несущихся по лесу, мрачно сказала Лю Шуэр. Я тоже видел похожие записи. Думаю, что смогу позаботиться об одном из этих трехглазых темных зверей, но не уверен, что смогу справиться сразу с 2. Монархи темных зверей, они могут вести за собой стаи своего вида, поэтому они должны быть намного сильнее, чем даже трехглазые темные звери. В этом случае, скорее всего, мы ни им не соперники, даже если объединим силы. Однако, учитывая, что они звериные монархи, их не должно быть так много даже во всем лесу темных зверей, так что, конечно, нам не повезет, чтобы встретить одного, Ханли сказал медленным голосом. Это верный аргумент. У нас нет намерения беспокоить этих темных зверей. Все, что мы хотим сделать, это прокрасться через этот лес, поэтому мы сделаем все возможное, чтобы избежать их. Жалко, что мы не можем пролететь над этим лесом. Иначе нам потребовалось бы всего несколько дней, чтобы пересечь его, вздохнула Лю Шуэр. Ничего страшного, мы можем себе позволить такую небольшую задержку. Кроме того, у нас в любом случае нет другой альтернативы. Если бы мы попытались пролететь над лесом, нас сразу же окружило бы бесчисленное количество темных зверей, сказал Ханли с кривой улыбкой. Я, естественно, осознаю это. По словам наших предшественников, которые путешествовали через лес темных зверей, темные звери днем намного слабее, чем ночью, поэтому лес днем охраняется намного сильнее. Трехглазые темные звери даже выходили патрулировать лес в светлое время суток. Напротив, ночью лес патрулирует меньше стражников, и все высокоранговые темные звери возвращаются в свои пещеры, чтобы отдохнуть и культивировать, но темные звери в это время намного сильнее, продолжила Лю Шуэр. В таком случае мы должны путешествовать ночью, а потом отдыхать днем. Я думал, что все будет наоборот. Шикун был весьма удивлен, услышав это. Я также поддерживаю то, что говорит фея Лю. Мало того, что днем будет больше высокоранговых темных зверей, которые патрулируют лес, многие наши техники сокрытия также будут сильно затруднены в течение дня, так что очень вероятно, что мы не сможем избежать внимания этих трехглазых темных зверей. В конце концов, большинство зверей с дополнительными демоническими глазами обладают способностями, которые позволяют им видеть сквозь иллюзии и методы сокрытия, так что это, безусловно, сработает против нас. Несмотря на сколько сильно ослаблены темные звери в течение дня, мы все равно будем в ужасной ситуации, если нас сразу окружат 100 таких. Таким образом, лучше путешествовать ночью, сказал Ханли после короткой паузы. Это действительно имеет смысл. Хорошо, тогда мы будем путешествовать ночью, а не днем. Шикун, похоже, был убежден. Лю Шуэр кивнула, но тут же спросила: в таком случае, давайте поскорее отправимся в путь. Чем раньше мы сможем пройти через лес, тем в большей безопасности мы будем. Кстати, у вас двоих есть какие-нибудь подходящие методы сокрытия? Кажется, ты обладаешь превосходной техникой сокрытия, которая может помочь нам двоим. Ханли сразу смог прочитать между строк и понять цель вопроса Лю Шуэр. Ты действительно умный человек, брат Хань. Перед тем, как прибыть сюда, я позаимствовала у своего мастера сокровища трансформации тысячи лиц. С этими сокровищами мы можем превратиться во все, что захотим, и никто не сможет обнаружить ничего странного, даже если будет тщательно исследовать нас своим духовным чутьем.
Я знаю, что у вас двоих также должны быть другие блестящие техники сокрытия, но эти сокровища идеально подходят для этой ситуации. Даже если нас обнаружат другие темные звери, мы сможем спрятаться благодаря этим сокровищам, объяснила Лю Шуэр с улыбкой, перевернув руку, чтобы достать 3 тонких серебряных предмета. Трансформация тысячи лиц. Эти сокровища чрезвычайно известны, и я слышал, что только твой мастер знает, как их изготовить. Если ты готова одолжить их нам, это, естественно, было бы фантастически. Шикун был в восторге от вида 3 тонких сокровищ, и он немедленно сделал хватательное движение, чтобы втянуть одно из них к себе в руки, а затем стал внимательно осматривать его. Хань Ли был в облачном городе не очень долго, поэтому впервые услышал об этом сокровище. Однако из возбужденной реакции Шикуна было совершенно очевидно, что это определенно необычное сокровище. Таким образом, он выразил свою благодарность Лю Шуэр и также схватил одно из сокровищ, с любопытством осмотрев его. Эта так называемая трансформация тысячи лиц была тонкой, как шелковый носовой платок, но слегка теплым на ощупь. Даже с огромным богатством знаний и опыта Хань Ли не смог определить, из какого материала было очищено это сокровище. Однако на поверхности сокровища было начертано несколько серебряных рун размером с горошину разного размера, и они сразу привлекли его внимание. После того, как он сосредоточил свой взгляд на этих серебряных рунах, выражение лица Хань Ли слегка изменилось, но его реакция все же не ускользнула от внимания Лю Шуэр. В ее глазах мелькнуло своеобразное выражение, и она спросила: «Брат Хань, ты видел это сокровище раньше?» Сердце Хань Ли слегка дрогнуло, но выражение его лица уже стало нормальным, и он ответил: «Это сокровище, которое может изготовить только госпожа Цай, поэтому, конечно, у меня никогда не было возможности видеть его раньше». «Тогда почему ты так отреагировал?» Лю Шуэр не хотел оставлять эту проблему без внимания. Хехе, материал, из которого изготовлено это сокровище, очень уникален. Я думал, что достаточно хорошо осведомлен в вопросе материалов, но у меня нет ни малейшего представления о том, от чего может исходить этот материал, и я чувствую себя довольно смущенным, объяснил Хань Ли с беспечной улыбкой. Лю Шуэр, похоже, поверила оправданию Хань Ли и объяснила: «Понятно. Я не знаю метода изготовления, но я слышал от мастера, что эти сокровища были изготовлены путем объединения шкур 7 типов чрезвычайно редких призрачных зверей, поэтому неудивительно, что ты не можешь идентифицировать использованный материал». «Спасибо, что сказал мне это», — ответил Хань Ли, изображая просветление. В то же время он нежно поглаживал серебряные руны на сокровище, в то время как множество мыслей хлынуло в его голове. Серебряные руны на этой трансформации тысячи лиц были ничем иным, как скошенным серебряным текстом, и, естественно, для него было очень удивительно увидеть этот текст здесь. Если это было сокровище, о методе изготовления которого знала только Цай Люин, значит ли это, что у нее также есть внешняя страница золотого нефритового фолианта? Когда он думал об этом, Лю Шуэр продолжил: «Эти сокровища весьма необычны, но превращение в другое существо сможет произойти только когда получишь часть его крови, плоти или кожи. Если бы вы могли получить всю шкуру зверя, трансформация была бы абсолютно идеальной. Найти целые шкуры зверя должно быть не так сложно, нам просто нужно найти несколько темных зверей и убить их. Хехе, тот, который мы только что видели, идеально подходит для этого». За такое короткое время он не мог уйти очень далеко, усмехнулся Шикун, в его глазах промелькнул свирепый взгляд. Сразу после этого под его ногами вспыхнул желтый свет, и он медленно погрузился в землю. Глаза Лю Шуэр вспыхнули, увидев это, но в конце концов она не сказала ничего, что могло бы остановить его. Таким образом, Шикун развязал свою технику земляного передвижения и исчез в мгновение ока. Не будет никаких проблем с тем, чтобы позволить брату Ши уйти самому, не так ли? Тихо спросила Лю Шуэр, взглянув на Хань Ли. «Раз ты ничего не сказала, чтобы остановить его, ты, должно быть, придерживаешься мнения, что все должно быть в порядке, и я тоже думаю то же самое. Мы уже тщательно обследовали эту область и убедились, что в ней нет других темных зверей в радиусе 50 километров. Вдобавок ко всему, на стороне брата Ши элемент неожиданности, так что это должно быть легкой задачей для него», — спокойно ответил Хань Ли. Лю Шуэр замолчала, услышав это. Час спустя желтый свет вспыхнул с места, где исчез Шикун, и из-под земли появилась человекоподобная фигура. Это был никто иной, как сам Шикун. Как только он появился, он улыбнулся Хань Ли и Лю Шуэр, а затем резко взмахнул рукавом, и черный объект вылетел изнутри. Это был не что иное, как полный комплект шкуры темного зверя. «Госпожа Лю, ты думаешь, мне подходит шкура этого зверя?» Гордо спросил Шикун. Кратко осмотрев кусок шкуры зверя, Лю Шуэр улыбнулась и сказала: «На ней вообще нет никаких ран. В этом случае, естественно, не возникнет проблем. Я научу вас обоих мантре, и ты сможешь попробовать, брат Ши». После этого она отбросила шкуру зверя, а затем послала передачу голоса Хань Ли и Шикуну, обучая их глубокой мантре.
Хань Ли и Ши Кун, естественно, внимательно выслушали и запомнили мантру. Несколько мгновений спустя передача голоса прекратилась, и глаза Шикуня загорелись, он подбросил шкуру зверя в руках в воздух, после чего он сразу поднял обе руки. Трансформация тысячи лиц исчезла в шкуре зверя в виде шара серебряного света, после чего появилась серия серебряных рун. Затем вся шкура темного зверя опустилась на его тело. Глава 1688. Охота на зверей. Вспыхнул серебряный свет, и как только Шикун был заключен в покров из шкуры зверя, он превратился в живого темного зверя. У него был такой же черный мех и такие же острые когти, что и у темного зверя. Это невероятно. Я почти не чувствую разницы, но я полностью превратился в другое существо. Шикун с изумлением осмотрел свои передние лапы и расхохотался. Если бы трансформация тысячи лиц не обладали такими способностями, я бы не стала их использовать ее для вас двоих, сказала Лю Шуэр с улыбкой. Спасибо, госпожа Лю. С этими сокровищами у всех нас будет безупречная маскировка для предстоящего путешествия, сказал темный зверь с восторженным выражением лица. Увидев трансформацию Шикуня, Хань Ли также стал вполне уверен в этих сокровищах, и, снова выразив свою благодарность Лю Шуэр, он предположил, у нас с феей Лю до сих пор нет шкуры зверя, но это меня убедило. Не стоит откладывать дальше. Почему бы нам не отправиться в путь, и если мы столкнемся с отставшими темными зверями, мы сможем убить их по пути? Я думаю точно так же, брат Хань. У нас плотный график, поэтому, естественно, лучше не тратить время зря, сразу же согласилась Лю Шуэр. Шикун тоже не возражал против этого, поэтому все трое тихо выползли из трюма на дереве в ночь. После этого Шикун выпустил желтое облако изо рта, и его тело мгновенно превратилось в поток слабой желтой ци. В лесу темных зверей изначально была чрезвычайно низкая видимость ночью, и после применения этой техники никто не смог бы обнаружить присутствие Шикуна, если бы не внимательно посмотрел на него с расстояния в 100 футов. Тем временем Лю Шуэр сняла стали и сокровища, похожие на нефритовый кулон, и подбросила его в воздух, после чего оно превратилось в безупречную белую мышь около 10 футов в длину. Затем ее тело покачнулось, и она переместилась на спину мыши, вслед за которой из ее тела начал исходить слабый белый свет, окутав себя. Эти двое постепенно становились прозрачными в белом свете, превращаясь в конце в едва заметную прозрачную тень. Что касается Хань Ли, меры, которые он предпринял, были еще проще. После последней доработки его мечи из лазурных бамбуковых облаков превратились в чистые сокровища с элементом дерева, и в лесу с такой обильной духовной ци с элементом дерева ему было чрезвычайно легко спрятаться с помощью своих мечей. Таким образом, он поднял руку, и из его рукава вылетел маленький лазурный меч, который затем превратился в полоску лазурного света длиной в несколько десятков футов и устремился к его телу. Спустя несколько мгновений в воздухе промелькнула едва заметная полоска лазурного света. Таким образом, все трое официально начали свое путешествие в лес темных зверей незаметно и незаметно. Несколько дней спустя тонкий темный зверь медленно ступал по толстой ложе из листьев и ветвей, грациозно пересекая лес. Внезапно вспышка синего света полетела к нему от ближайшего дерева, а затем охватила все его тело. Самка темного зверя, естественно, была очень встревожена и издала резкий крик, направив несколько черных проекций когтей, устремившихся к синему свету. Однако синий свет просто закрутился, а затем превратился в массивный шар света, который полностью заключил в себе тело темного зверя женского пола. Таким образом, резкие крики, вырывающиеся из его рта, стали совершенно неслышными для тех, кто находится за пределами шара света, а его острые когти также могли только посылать несколько волн, пробегающих через синий свет, не имея возможности проникнуть сквозь него. В этот момент из массивного дерева вспыхнул белый свет, и изнутри появилась великолепная фигура. Это была никто иная, как Лю Шуэр. Одной рукой она сделала печать заклинания, а в другой держала синий хрустальный шар размером с кулак и одновременно что-то пела. Затем развернулась необычная сцена. Синий световой шар медленно распространился во всех направлениях по ее велению, образуя голубой световой барьер, который за считанные секунды покрыл целый акр. После этого она убрала синий хрустальный шар в руку, вслед за тем, как ее тело покачнулось, и она исчезла в световом барьере белой тенью. Темный зверь внутри светового барьера немедленно бросился на нее без каких-либо колебаний, и по пути он проявил еще 3 идентичные черные тени. Однако Лю Шуэр оставалась совершенно невозмутимой и открыла рот, выпустив пучок тонких синих нитей, которые рассеялись, образуя синюю сеть света, которая устремилась к темному зверю и его проекциям. Темный зверь, увидев это, также открыл пасть и выпустил столб черного света, затем угрожающе рассек воздух когтями, вызвав в воображении бесчисленные когтистые выступы, которые устремились прямо в массивную синюю сеть. Черный и синий свет с грохотом переплелись друг с другом на фоне серии взрывов. Тем не менее, громкая суматоха и сильные духовные колебания ци в значительной степени сдерживались световым барьером, что делало практически невозможным слышать битву извне.
Таким образом, Лю Шуэр и темный зверь вступили в бой. За пределами синего светового барьера вспыхнули лазурный свет и желтая ци, вслед за которыми в унисон вышли Хань Ли и Ши Кун. Оба они смотрели на синий световой барьер с разными выражениями лиц. Хе-хе, госпожа Лю, конечно, разборчива. Отказывается идти за любой целью, кроме темного зверя женского пола. Ши Кун усмехнулся, покачав головой. Я уверен, что у нее есть свои соображения, спокойно ответил Хань Ли. Как женщина, это имеет смысл, что госпожа Лю не хочет принимать форму самца темного зверя, но мне очень любопытно, почему ты решил не убивать темного зверя, с которым мы столкнулись 2 дня назад, продолжил Ши Кун, и в его глазах появилось странное выражение. Этот темный зверь уже был изрешечен ранами, поэтому, даже если бы я обезопасил его шкуру, он все равно выглядел бы подозрительно, поэтому я решил подождать следующего, с которым мы столкнемся, объяснил Хань Ли равнодушным голосом. Понятно. Я думал, что ты позволил этому уйти по доброте своего сердца, увидев детенышей, которые путешествовали с этим раненым темным зверем. Но опять же, культиваторы, подобные нам, находятся за пределами таких поверхностных мыслей, небрежно сказал Ши Кун. Хань Ли просто улыбнулся и не ответил на это. Как только они болтали друг с другом, из-за синего светового барьера внезапно раздался глухой удар, после чего весь барьер слегка задрожал, но тут же снова успокоился. Хань Ли был слегка поражен этим, как и Ши Кун. Внезапно синий световой барьер внезапно разрушился, а затем исчез, как пятнышки духовного света. В самом центре светового барьера стояла Лю Шуэр, а рядом с ней лежала самка темного зверя совершенно неподвижно. Его мех был довольно влажным, но на теле не было ни единой раны. Хань Ли достаточно было сканировать этого зверя своим духовным чутьем, чтобы понять, что он уже мертв. Отлично. Я не думал, что твои способности, связанные с элементом воды, будут такими мощными, госпожа Лю. Ты позаботилась об этом чудовище даже быстрее, чем я убил свое несколько дней назад, похвалил Ши Кун, щелкнув языком. Лю Шуэр подняла руку, чтобы привлечь темного зверя в свои объятия, а затем улыбнулась со словами: «Нет нужды льстить мне, брат Ши. Брат Хань и я были свидетелями силы твоего тела, и моя маленькая уловка, конечно, не может сравниться с твоей огромной силой. Ха-ха, если твои способности не более чем маленькие уловки, то мои жалкие способности даже меньше этого. Брат Хань и фея Лю и я добыли шкуру зверя, так что остался только ты. Чем больше мы углубляемся в этот лес, тем больше вероятность, что мы встретим стаи темных зверей, поэтому тебе нужно подумать, как действовать отсюда», сказал Ши Кун Хань Ли с многозначительным выражением лица. «Будь уверен, брат Ши, я определенно не буду играть в игры, на кону моя жизнь», ответил Хань Ли со слабой улыбкой. 3 дня спустя, возле небольшого ручья в лесу темных зверей, темный зверь, который был примерно на 30% больше среднего темного зверя, был окутан лазурным световым барьером. Хань Ли парил в воздухе с закрытыми глазами, создавая серию ручных печатей, из-за которых световой барьер беспорядочно колебался по яркости. И Лю Шуэр, и Ши Кун стояли у барьера, и они оба были ошеломлены увиденным. Мало того, что лазурный световой барьер был настолько плотным, что казалось, будто это существенная структура, полностью мешающая их видению, даже их духовное чутье отталкивалось от него, когда они пытались проверить, что происходило внутри барьера. Это было не что иное, как формация мечей весеннего рассвета, которую создал Хань Ли. Внезапно Хань Ли приподнял бровь, зависнув в воздухе, и перестал делать ручные печати. Затем он опустил рукав вниз и произнес слово «рассейся». Лазурный световой барьер немедленно рассеялся, превратившись обратно в несколько десятков лазурных летающих мечей, каждый из которых был несколько футов в длину. Хань Ли сделал хватательное движение, и все летающие мечи уменьшились до нескольких дюймов во вспышке лазурного света. Они бросились прямо к нему и растворились в его теле. В этот момент массивный темный зверь под световым барьером был уже мертв и растянулся на земле. Кровь текла из всех 7 его отверстий. Лю Шуэр и Ши Кун невольно переглянулись между собой, увидев это, и они увидели, как их собственная настороженность отражается в глазах друг друга. Хань Ли, естественно, тоже заметил, что они делают, но он просто медленно спустился и приземлился рядом с тушей темного зверя. «Господа, с этой шкурой темного зверя теперь мы можем рискнуть глубоко в лесу, не принимая столько мер предосторожности, как раньше», сказал Хань Ли с улыбкой. «Конечно, я просто не думала, что твоей самой сильной способностью будет легендарная формация мечей, брат Хань. Мы вдвоем не могли видеть ничего, что происходило внутри, но только тот факт, что она смогла заблокировать наше духовное чутье, указывает на то, что это довольно мощная формация», сказал Лю Шуэр с кривой улыбкой. «В самом деле, тебе потребовалось немного больше времени, чем нам двоим, чтобы убить свою жертву, так как тебе нужно было заманить ее формацией мечей и убить ее, но во время процесса не издавалось никаких звуков или колебаний, и это еще раз демонстрирует, насколько невероятна эта формация. С этой способностью в рукаве я сомневаюсь, что ты столкнешься с многими противниками ниже ранга святой расы, которые смогли бы превзойти тебя», искренне похвалил Ши Кун.
Хе-хе, не надо мне льстить, господа. Моя формация мечей весеннего рассвета действительно обладает некоторой силой, но я уверен, что вы двое даже не начали показывать степень своих способностей. В противном случае, двое старших бы не доверили вам двоим такую важную задачу. Перед лицом ваших способностей моя формация меча не то, чем можно похвастаться, небрежно усмехнулся Ханли. Глава 1689. Монарх темного зверя. Ши Кун слегка запнулся и рассмеялся. Я уверен, что твои силы не уступают нашим, брат Хань. В любом случае, мы должны перестать хвалить друг друга и обсудить более важные вопросы. В течение нескольких дней мы действительно войдем в глубины леса темных зверей, где проживает большинство темных зверей. Если мы хотим пройти через эту область, мы должны быть начеку все время. Проходя через центральную часть леса, убедитесь, что вы не пытаетесь убить каких-либо темных зверей. Наши ограничения позволят обмануть обычных темных зверей, но высокоранговые трехглазые темные звери немедленно почувствуют, что что-то не так, как только мы попытаемся использовать наши силы. Вдобавок к этому, мы не сможем высвобождать свое духовное чутье на больших участках в глубине леса, поэтому, если начнется битва, мы будем в большой опасности, мрачно сказала Лю Шуэр. Даже если нас заставят вступить в бой, мы не сможем так долго откладывать, как сейчас. Мы должны атаковать всех сразу, чтобы попытаться мгновенно убить врага на месте. Только тогда мы сможем сводить к минимуму риск взорвать наше укрытие, торжественно добавил Ши Кун. В самом деле, если бы мы столкнемся с обычным темным зверем, для нас троих будет несложно убить его в одно мгновение. Однако я не могу сказать то же самое, если мы столкнемся с высокоранговым темным зверем, сказал Ханли, поглаживая подбородок. Если мы действительно станем целью высокорангового темного зверя, тогда нам пригодится наша комбинированная техника эссенции божественного света, с улыбкой напомнила Лю Шуэр. Я почти забыла об этой секретной технике. С ней нам не нужно бояться даже высокоранговых темных зверей, если мы не встретим их слишком много, усмехнулся Ши Кун, потирая руки. Вместе с ликованием. Однако эту способность следует использовать только в крайнем случае. Если бы используем ее, это определенно вызвало бы массовое волнение, которое приведет к одновременному преследованию большого количества высокоранговых темных зверей, сказал Ханли, озабоченно покачивая головой. Будь уверен, брат Ши, и я хорошо об этом знаем. Поскольку ты также получил шкуру темного зверя, давайте все трансформируемся и отправимся в путь. Было бы лучше, если бы мы увеличили расстояние между собой. В противном случае было бы довольно привлекательно, если бы мы путешествовали группой из 3 человек, предположила Лю Шуэр. Это верный аргумент, фея Лю. В таком случае я пойду вперед первым, сказал Ши Кун, быстро кивнув. Затем он сделал ручную печать, и шкура черного зверя внезапно появилась на его теле. Затем из его рукава вырвался шар серебряного света, а затем он во вспышке исчез в шкуре зверя. Таким образом, он снова превратился в темного зверя, и его 4 лапы впились в землю, толкая его через лес, как стрела. Хань Ли и Лю Шуэр также сразу же последовали его примеру, увидев это, превратившись в пару темных зверей, которые отправились в погоню. По пути 3 из них активировали свои сокровища сокрытия, чтобы снова спрятаться. Таким образом, было бы очень сложно обнаружить 3 из них, особенно в лесу темных зверей, где ночью была очень плохая видимость. После этого трио Хань Ли осторожно двинулось вперед, огибая территорию, как только они обнаружили там каких-либо могущественных зверей, пытаясь свести к минимуму их контакт с другими существами в лесу. В течение первых нескольких дней они не слишком часто встречались с темными тварями, но они редко появлялись сами по себе, и большинство из них путешествовали группами по 2 или 3 особи. Примерно через неделю или около того они отправились в настоящую центральную область леса, и темные звери начали появляться группами по 5 или 6, и даже стаями, насчитывающими более 10 человек. Это очень встревожило трио Ханли, и они начали действовать с еще большей осторожностью. К счастью, они смогли положиться на свои техники передвижения и превосходную магическую силу, чтобы обмануть этих темных зверей, и никаких неприятностей не произошло. Возможно, им просто повезло, или что-то происходило в лесу темных зверей. В любом случае, по пути сюда они даже не встретили ни одного высокорангового трехглазого темного зверя, что позволило им плавно пройти весь путь до самого центра леса темных зверюшек. Если бы все продолжалось так в течение следующих 3-4 дней, они бы прошли через самый опасный регион леса темных зверей в тот момент и смогли бы вздохнуть с облегчением. Однако в настоящее время Хань Ли и другие были довольно напряжены, и на их лицах было довольно мрачное выражение. Все 3 были чрезвычайно осведомленными и опытными существами, и хотя они были весьма довольны тем, что не встретили в лесу высокоранговых темных зверей, их прошлый опыт подсказывал им, что это не обязательно хорошо. По мере того, как они продолжали продвигаться вперед, даже количество обычных темных зверей, с которыми они столкнулись, значительно сократилось.
В течение следующих 2 дней они встретили всего около дюжины темных зверей во время своих странствий. Это очень встревожило трио Ханли, и они стали еще более настороженно относиться к ситуации. Ханли быстро путешествовал по лесу, как призрак, преодолевая все препятствия, похожие на гигантские деревья на своем пути, совершенно беззвучно, как лазурная тень. Такая техника движения, естественно, позволяла ему путешествовать очень быстро. Однако его брови были плотно нахмурены, а слабый синий свет вспыхивал в его глазах, когда он постоянно оглядывался вокруг. Это была центральная часть леса, поэтому он, естественно, не осмеливался высвободить свое духовное чутье. Таким образом, он мог использовать только свои глаза духовного прозрения, чтобы обнаруживать темных зверей и заранее принимать меры, чтобы избежать их. Он не знал, какие методы использовали Лю Шуэр и Ши Кун, но они реагировали так же быстро, как и он, всякий раз, когда впереди появлялись темные звери. Это стало большим сюрпризом для Хань Ли. Может быть, они также развили какие-то глубокие сенсорные способности или использовали для этого сокровища. В любом случае, когда Хань Ли увидел это, оценка их способностей снова возросла. Имея это в виду, Хань Ли осмотрел окрестности и с помощью своих глаз духовного прозрения и мог сказать, что Лю Шуэр и Ши Кун находились на расстоянии более 1000 футов по обе стороны от него. Оба они также очень быстро путешествовали по лесу, и, убедившись, что они не столкнулись с проблемами, выражение лица Хань Ли немного смягчилось, и он снова отвел взгляд. Однако именно в этот момент резко развернулся неожиданный поворот событий. Золотая тень внезапно вырвалась из темноты прямо перед ними. После всего лишь одной вспышки он преодолел расстояние более нескольких сотен футов и врезалось головой его тело. Ши Кун, естественно, был чрезвычайно встревожен этим, но был застигнут врасплох, и у него просто не было времени уклоняться. Таким образом, у него не было другого выбора, кроме как создать защитный барьер духовной ци среди вспышки ярко-желтого света. Раздался оглушительный грохот, и золотой и желтый свет переплелись, прежде чем золотая тень отшатнулась на несколько шагов, но затем сразу же выправилась. Напротив, темный зверь, в которого превратился Ши Кун, отлетел, как пушечное ядро, и врезался в большое дерево в нескольких сотнях футов от него со злобной силой. Только после того, как все дерево раскололо пополам от силы удара, ему, наконец, удалось остановить свой импульс. Тем не менее, он продолжал лежать на земле с выражением боли на лице и выглядел так, как будто не мог встать. Хань Ли и Лю Шуэр были ошеломлены, увидев это. Они лично были свидетелями того, насколько мощным было тело Ши Куна, но даже он был доведен до такого плачевного состояния после того, как был врезан этой золотой тенью. Насколько ужасающе могущественной должна была быть эта золотая тень, чтобы достичь этого? Синий свет вспыхнул в глазах Хань Ли, и ему сразу удалось определить, что это была за золотая тень, отчего он мгновенно испугался. Это был темный зверь длиной около 10 футов с мерцающим золотым мехом и угольно-черными глазами. Это был легендарный монарх темных зверей. Не может быть. Перед тем, как отправиться в путь, он сказал, что вероятность того, что они встретятся с монархом темных зверей, но им каким-то образом удалось встретиться с ним еще до того, как они увидели трехглазого темного зверя. Эти монархи темных зверей были самыми грозными существами в этом лесу, и хотя не было никаких записей о том, насколько они могущественны, они должны были, по крайней мере, обладать способностями, сопоставимыми с силами ранга святой расы. Сердце Хань Ли ушло в пятки, и он резко остановился, а затем устремил пристальный немигающий взгляд на золотого темного зверя. В то же время он немедленно установил духовную связь с несколькими сокровищами внутри своего тела, готовясь в любой момент выпустить их на волю. Тем временем Лю Шуэр также остановилась на толстой ветке дерева, с серьезным выражением лица оценивая золотого темного зверя. Монарх темного зверя явно был довольно дезориентирован из-за того, что неожиданно врезался в Ши Куна, и, покачав головой из стороны в сторону, в его глазах вспыхнул злобный свет, и он устремил свой взгляд на Ши Куна, который все еще не мог встать. На передних концах его лап сразу же появились острые когтистые выступы, и он, казалось, готовился атаковать Ши Куна. Сердце Хань Ли и Лю Шуэр забились при виде этого, и они раздумывали, вмешаться или нет. Было совершенно ясно, что монарх темных зверей еще не обнаружил их двоих, поэтому, если они сейчас ускользнут, возможно, им удастся сбежать невредимыми. В противном случае, даже если бы трое из них едва смогли сдержать этого монарха темных зверей, как только он призовет на сцену больше своих собратьев, они определенно будут ввергнуты в опасную для жизни ситуацию. Однако, если Ши Кун умрет, у них не будет возможности получить доступ к закрытым руинам, поэтому их миссия закончится неудачей еще до того, как она начнется. Если им не удастся завершить миссию и позволить Ши Куну погибнуть в лесу темных зверей, они обязательно будут наказаны Цай Люин и Дуань Тиньжэнем, даже если они смогут вернуться из огромной ледяной области живыми. Однако, несмотря на то, что это была довольно неприятная перспектива, ему было о чем беспокоиться в будущем. На данный момент его главным приоритетом было, естественно, спастись. Таким образом, Хань Ли принял решение в мгновение ока и быстро взглянул на Лю Шуэр.
Однако он обнаружил, что темный зверь, в которого превратился Лю Шуэр, выгибал спину, и слабый белый свет мерцал от его тела, как будто он собирался броситься на помощь Шикуну без каких-либо колебаний. Это стало большим сюрпризом для Хань Ли, и в его глазах появилось задумчивое выражение. Однако он не собирался рисковать своей жизнью вместе с ней. Таким образом, сделав глубокий вдох, он планировал отступить назад. Однако последующие события полностью ошеломили его. У золотого темного зверя в глазах сверкнул свирепый взгляд, и он явно собирался атаковать. Однако его уши внезапно дернулись, после чего злобное выражение лица превратилось в выражение шока и ярости. Затем он издал низкий рык и снова вырвался вперед золотой тенью, исчезнув в лесу после нескольких вспышек. Глава 1690. Два зверя. Хань Ли и Лю Шуэр невольно переглянулись между собой при виде этого. В этот момент Шикун, наконец, медленно поднялся на ноги, а затем в ярости послал передачу голоса своим товарищам. Что происходит? Почему монарх темных зверей появился здесь один? Не могу поверить, что мне не повезло, что я неожиданно врезался в монарха темных зверей. Ты в порядке, брат Ши? Лю Шуэр обеспокоенно передала свой голос. «Все в порядке, мое тело полностью онемело раньше, но теперь мне намного лучше», — проворчал Шикун, и он действительно выглядел в порядке. Брови Хань Ли нахмурились, когда он услышал это, но, когда он собирался что-то спросить, внезапно впереди раздался рев бесчисленного количества зверей. Рев походил на грохот грома, заставляя их звенеть в ушах, и даже близлежащие деревья яростно дрожали, словно были живые. «Что происходит?» — воскликнул Лю Шуэр. Хань Ли и Шикун тоже были в недоумении. Однако в следующее мгновение рев внезапно оборвался, но впереди появилось бесчисленное количество удивительных ауры, которые приближались к трио Хань Ли на быстрой скорости. Спустя несколько мгновений все трое услышали непрекращающийся шелест, и лицо Хань Ли сразу побледнело, когда он поспешно передал свой голос Ши Куню и Лю Шуэр. «Прячьтесь». Сразу после этого он бросился к ближайшему дереву и растворился в нем во вспышке лазурного света. Ши Кун и Лю Шуэр также среагировали очень быстро, принявшись за дело почти сразу после того, как Хань Ли сделал свое предупреждение. Ши Кун наступил ногой на землю под ногами и провалился в землю во вспышке желтого света. Тем временем Лю Шуэр открыла рот, выпустив шар синего света, и постепенно стала прозрачной в синем свете, прежде чем исчезнуть на месте. Почти сразу после того, как они втроем предприняли эти уклончивые меры, вдалеке вспыхнул черный свет, и спереди показался поток из бесчисленного количества темных зверей. Как будто здесь собралось большинство темных зверей со всего леса. Хань Ли безжалостно циркулировал магической силой внутри своего тела, и после нескольких вспышек он уже сбежал за несколько километров. Затем он повернулся и сфокусировал свой взгляд на сценах, разворачивающихся позади него, на которых он обнаружил, что среди этого удивительного потока было много замечательно больших темных зверей, и у каждого из них был вертикальный глаз на глобеле. Это были трехглазые темные твари. По пути они не встретили ни одного высокорангового темного зверя, и оказалось, что все они собрались здесь. Как только появились эти темные звери, бесчисленные всплески духовного чутья разлетелись во всех направлениях, охватив территорию радиусом в несколько сотен километров. Хань Ли определенно не осмелился попытать счастье в этой ситуации, и черный свет внезапно вырвался из его тела, после чего черная вуаль мгновенно накинулась на него. Это была не что иное, как таинственная черная вуаль, которую он получил от тех двух черных ракшасов. Сразу после этого он открыл рот, чтобы достать фиолетовый талисман и быстро налепить его себе. Облако пурпурного тумана, смешанного с бесчисленными серебряными рунами, немедленно появилось и окутало все его тело. Его тело темного зверя стало полностью невидимым, но в то же время он был вынужден значительно замедлиться. В этот момент Хань Ли бросил взгляд на Шикуня и Лю Шуэр и обнаружил, что они все еще движутся так же быстро, как и раньше, и уже сбежали на расстоянии почти 10 километров. Хань Ли решил скрыть себя как можно лучше, в то время как Шикун и Лю Шуэр явно просто пытались уйти как можно дальше, прежде чем их заметят высокоранговые темные звери. Трудно сказать, какой метод лучше. Если высокоранговые темные звери не могли видеть сквозь свои методы сокрытия, то, естественно, было лучше воспользоваться этим и как можно быстрее уйти из этого места. Однако, если слишком быстрое путешествие затруднит эффект их методов маскировки, в результате чего их укрытия будут раскрыты, тогда они окажутся в серьезной опасности. Причина, по которой Хань Ли решил скрыть себя, оставаясь на месте, заключалась в том, что он был уверен в скрывающих способностях своего талисмана невидимости зенита и черной вуали. Третьи демонические глаза высокоранговых темных зверей просканировали окружающую местность, пройдя над Хань Ли, а также Шикуном и Лю Шуэр. Однако ни один из их глаз не смотрел на троицу, поэтому было совершенно ясно, что они не были обнаружены. Хань Ли и остальные тяжело вздохнули с облегчением, увидев это.
Прямо в этот момент Хань Ли внезапно заметил что-то в стае зверей и сразу же резко вздохнул, когда его выражение лица резко изменилось. Он обнаружил чрезвычайно привлекательную мерцающую золотую тень среди стаи зверей. Это был еще один монарх темных зверей. Однако этот явно отличался от того, что они только что видели. Теперь только его тело было немного больше, за ним следовали 7 или 8 трехглазых темных зверей. Вдобавок ко всему, третьи глаза этих высокоранговых темных зверей не были серыми. Вместо этого они мерцали слабым серебряным светом. За исключением нескольких сопровождавших его серебристых темных зверей, все находящиеся поблизости темные звери немедленно отступили на расстоянии более 100 футов, расчистив большую территорию в знак уважения к монарху темных зверей. Таким образом, вся стая зверей замерла на месте, поскольку все они либо сидели на ветвях деревьев, либо стояли неподвижно на земле, и все они оценивали золотого темного зверя с трепетом и почтением в глазах. Монарх темных зверей бросил холодный взгляд на окружающую местность, следуя удивительной ауре, вырвавшейся из его тела, сокрушив духовные колебания чувств всех других высокоранговых темных зверей, прежде чем устремиться во все стороны. Сердце Хань Ли слегка дрогнуло, увидев это, и он вообще перестал летать, и вместо этого неподвижно спрятался внутри большого дерева. На расстоянии Лю Шуэр и Ши Кун также могли почувствовать массивное колебание, приближающееся к ним, и немедленно попытались убрать свои ауры, надеясь избежать обнаружения. Однако это явно было чрезмерно желаемое за действительное. Хань Ли сумел остаться незамеченным даже перед лицом мощного духовного чутья монарха темных зверей, но Ши Кун и Лю Шуэр были мгновенно заперты. Ши Кун почувствовал, что холодная аура проникла в духовное чутье вокруг него, и, изменившись в лице, он закричал «Бегите!». Желтый свет вырвался из его тела, и он вырвался вперед полоской желтого света, не предпринимая дальнейших попыток замаскироваться. Лю Шуэр также знала, что их дела были плохи, и белая нефритовая мышь под ней возникла в мгновение ока, а затем образовала шар света, который поднял ее и унес с поразительной скоростью. Таким образом, не только золотой темный зверь заметил их, но и все другие темные звери также заметили их присутствие, и вся стая зверей сразу же сменила направление. Холодный свет вспыхнул в угольно-черных глазах золотого темного зверя, и зловещая аура вырвалась из его тела. Он открыл пасть, как будто собирался отдать приказ, но внезапно выражение его лица резко изменилось, и он повернулся в том направлении, куда бежал другой золотой темный зверь, а затем издал длинный вой, пронзивший небеса. Мало того, что рев был чрезвычайно громким, он также, казалось, обладал какой-то невероятной силой, заставляя всех ближайших нормальных темных зверей растянуться на земле, в то время как даже высокоранговые темные звери потеряли равновесие. Почти сразу после того, как разразился этот вой, похожий крик также раздался вдалеке впереди. Два завывания казались очень похожими, но если прислушаться внимательно, они обнаружили, что второй вой был наполнен необузданной яростью. Как только золотой темный зверь в стае зверей услышал этот ответный вой, на его лице появилось чрезвычайно очеловеченное зловещее выражение, и в то же время он внезапно издал громовое низкое рычание. Вся стая зверей немедленно бросилась в бой по его приказу, снова ринувшись вперед, как массивная черная волна, и казалось, что они направлялись прямо туда, где был другой золотой темный зверь. Однако золотой темный зверь в стае зверей тоже не планировал просто оставить Ши Куна и Лю Шуэр. Он развернулся перед тем, как издать несколько рыков в сторону серебристых темных зверей, окружавших его, и все они немедленно ответили тихим уважительным ревом. Сразу после этого они устремились к Ши Куню и Лю Шуэр в виде полос серебряного света, в то время как золотой темный зверь присоединился к стае зверей в погоне за другим монархом темных зверей. В мгновение ока стая зверей исчезла вдалеке, и серебристые темные твари также исчезли, преследуя свои цели. Между тем, Хань Ли оставался внутри гигантского дерева все это время, и он вышел из него только через 2 часа, и он убедился, что поблизости нет других темных зверей. После этого он деактивировал свой талисман невидимости и снял с тела черную вуаль. Среди них талисман имел ограничение по времени, в течение которого он был эффективен, и хотя черная вуаль казалась довольно легкой, она очень истощала его магическую силу. Следовательно, он, естественно, не мог использовать эти 2 вещи все время. Выйдя из-под гигантского дерева, Хань Ли бросил взгляд в том направлении, куда бежали Лю Шуэр и Ши Кун, и на мгновение задумался над ситуацией, а затем глубоко вздохнул. Сразу после этого он открыл рот, и изнутри вырвался маленький лазурный летающий меч, а затем превратился во вспышку лазурного света и окутал Хань Ли. Таким образом, Хань Ли превратился в полоску лазурного света длиной около 10 футов и отправился в погоню за 2 своими товарищами. Сначала лазурная полоска света была ослепляющей, но быстро потускнела, пока в конце не превратилась в едва заметную лазурную тень. Хань Ли летел через лес очень быстро, но он все еще не видел своих целей даже после полета почти полдня. Если бы не тот факт, что все трое использовали секретную технику для изготовления сокровищ, которая могла бы позволить им отслеживать местонахождение друг друга, Хань Ли, скорее всего, подумал бы, что он уже потерял их.
Оказалось, что Лю Шуэр и Ши Кун серьезно убегали так быстро, как только могли, чтобы уйти от своих преследователей. Даже при нынешней скорости Хань Леон все равно не смог сократить разрыв. Тот факт, что темные звери с серебряными глазами смогли не отставать от них, несмотря на это, указывал на то, что над ними, конечно же, не стоит насмехаться. Эти мысли быстро пронеслись в его голове, и он внезапно стиснул зубы и вернулся в свою человеческую форму во вспышке серебряного света. Он убрал шкуру темного зверя, затем сделал печать заклинания рукой, и на его спине с раскатом грома появилась пара полупрозрачных крыльев.